перед вами крупноформатный керамогранит, размер 1600 на 3200, толщина 12 миллиметра. Тыльной стороной армирован сеткой керамогранит. Процесс раскроя, показываем процесс раскроя или кроя, каким образом мы все это делаем. И все все эти процессы мы производим на объекте. Для этого нам не нужно везти куда-то гидрорезку или какой-то цех. Все сложные резы, раскрой, все мы на объекте производим, как говорится, без шума и без пыли.